Помнишь, ты мне про рыбалку рассказывал, что рыбы как грязи, раз в год бывает? Ну? Ну, так это на днях. Так вообще-то в нерест нельзя рыбачить. Ну ты ж мне сам говорил, место тихое, никто и не узнает. Поехали, Федь. Мой дед здесь егерем был. Это его избушка. Ты ласточку вытащил? Может, и не было никакой ласточки. Может, проверяли нас. Домовой. Ну или еще кто. Федя. Я, кажется, кого-то видел. Ну, кикимора, наверное. Саша! Спой песенку. Спой. Спой. Я тебе подарочек подарю. Хочешь, зайчика подарю? Я приказываю, а она исполняет. Морочит она тебе. Как бы взамен не пришлось чего отдавать. Ты что с меня взять-то? Не подходи ко мне. Выходи, тварь! Открой глаза! Убьет меня. Она меня убьет. Зря ты, парень, с лесными силами заигрываешь. Они ж тебя все равно переиграют.